Все, я зашел. Всем привет! Сегодня мы играем с Виталиком, но как-то у него проблемы с микрофоном, так что... Ну, он играет, в принципе, со мной, но у него проблемы с микрофоном, это скоро решится, он может купить уже скоро микрофон. Ну, точно, он купит микрофон, он просто... Как бы, короче, начинаем. А, извините, сразу за лаги. Какой... Если он хочет что-то сказать, он, он будет, будет мне говорить, а я буду вам говорить. Поехали. Да, сегодня играю на, на, Рио, мы эту игру за, заборем, и, в принципе, все, все не доснимем, может, по три части снимем, по 10 минут. Ну, две части, такое же. Да. Что-то, в принципе, такого. Виталик играет на хоре Громе М1, а я играю на, ре, на рель, рельса на рельсах хоре Тор М1. Рельса 0 на лаве, а Виталик, как твоя краска называется? А Виталик на драгоне. Сегодня не получилось у нас быстро так снять, конечно. Говорить, что типа мы со школы пришли. Мам, мы пришли туп, тупо со школы и... Сегодня... Это вам Виталик передает. И, в принципе, я пока мечтал. У него просто было 7 уроков, а у меня 6. И пока он был на уроке, я просто сделал пару уроков, чтобы вечером, если что, могли еще позаписывать. Подписывайтесь все и лайкайте. Это можно было в конце сказать, кстати. Чё? Ладно, не обращайтесь, что я разговариваю сам с собой. Это я разговариваю с Виталиком. Виталик делает вас, Виталик делает его. Сегодня должен был с нами Леха записывать, но Настя тоже хотела, но у нее жуткое большое звание. <свы> Если вы видели, э -э видео от Назика, то вы всех людей этих знаете. А, ну, кроме я там не снимала, я не смог тогда просто снимать. Я, меня родители заставили делать уроки. Что? Что? Я, короче, если что, этот комментатор. О. Нелеп. Нелепый. Нелепый. <свят> а. Но у него будет как бы не сильно много слышно, но ну, чуть-чуть может и будет слышно. Да, его будет слышно через мои колонки. А если это реально, что они слышат тебя. Да. микрофон такой рагульский? Когда? Короче, он сказал, он купит себе новый микрофон, но он не знает когда. Извините, что будут мастер маленькие серии, потому что Виталик только позавчера скачал э, бандика. Извините, кто смотрел первое видео, он говорит, потому что я с ним не снимал, у него было жуткое качество, но он... А, когда он будет играть сам, это видео будут все под музыку, сейчас мы не можем, у него и так жутко лагает, даже со скайпом, с бандигамом. Ну, бандикам, разницы никакой. Камеру, так что не можете не покупать, а просто установите бандигам и можете сами. Как еще раз? Короче, бандигам. гам Ладно, все, забей. Меня там хоть вид видно все рехта. Я тебя видел многовато раз. Сейчас еду. Едь на пляж, короче. Я не пойму куда. Все, я увидел. Здорово! Здорово. Здорово. Здорово! Сейчас. А зачем? Подкай. Все, он съехал. Этот лошадь проезжает. Виталий, oh. слышишь, Анна, становись вещью. И ты можешь сказать, типа, как, когда у меня вот этот вот шарик превращается, скриднут. Ладно, погнали. Вы увидели, что Виталий включил полный экран. Я плохо под крисами. О, и что? Так что теперь это видео выложивать не будем. Mm -hmm. <laughs> ну так. так. К чему ты это сказал? Mm -hmm. И твой я лично убрал твой. Я потом, может, тоже скачаю когда-нибудь бандигам и... Короче, я его выговаривать не умею. Он видел, что он вечно Как психопат. Он мне сказал, за психопада ответишь. Вот этот лосяш едет. Не. не. Ля как. Кристы. Ну, no. бух. Это ну ты вообще такой приколист, конечно, но если бы тебя было б слышно. Что? <Very interesting>. Первая серия, короче, сейчас уже подходит к концу yeah. и скоро... Что? Это заканчивается, а вторая часть мы сразу начинаем записывать э, номер два. Ну, продолжения разницы нет. Так что... Так что этот... этот. Это сам, короче, понял, что, да? Говорит, что типа мы одну видео. Короче, ты это просмотри и выложи и скинь мне ссылку. Я тоже хочу посмотреть. Давай тогда его уже заканчиваем, типа. Вторая часть, короче, сейчас уже начинается.